Здравствуйте. Еще раз добрый вечер. Надеюсь, что все меня видят и слышат. Да, Серж, ну, во-первых, от лица абсолютно всех участников я хочу лично поздравить вас и от представительства Украины и стран СНГ с первой ступенью огромного успеха в компании NGNS. Я просто уверена, что это только начало большого пути, чего вам от всего сердца желаю. И мы очень рады, что именно в наших странах, вот в СНГ, появляются бриллианты. Поэтому вот вопрос, с которого я бы хотела начать. Вы как, я даже не знаю, по национальности француз, международный бизнес построить. Если забить в Google Серж, первое, что выдает, это ваше имя и фамилию. Поэтому для нас, вот для меня лично и для людей, с которыми я работаю, вот первый вопрос, который бы хотелось задать, это вот скажите, какая специфика построения бизнеса в странах СНГ и насколько вы видите потенциал этих стран в развитии бизнеса именно компании NGNS? Ok, donc je vais parler en français et Irina qui est là va me traduire, comme ça va être bien compréhensible par tout le monde. Ну что ж, я буду говорить, конечно, с вами по-французски. Ирина, которая тоже присутствует здесь, она вам переведет. Так это будет понятно для всех. Donc, encore une fois, bonsoir Svetlana, merci pour votre invitation à ce webinaire. Еще раз добрый вечер, Светлана. Спасибо вам за это приглашение на этот вебинар. Merci à vous, merci à Maxime. Спасибо вам, спасибо Максиму. Pour moi, c'est un plaisir, c'est un honneur de pouvoir partager ce training webinaire avec tous les distributeurs, partenaires, entrepreneurs jeunesse qui se connectent. Потому что для меня это и удовольствие, и в то же время большая честь иметь возможность выступить на этом вебинаре для всех тех предпринимателей jeunesse, которые подключатся на него. Donc, merci à vous pour nous donner cette possibilité-là. Поэтому спасибо еще раз вам за то, что предоставили мне эту возможность. Donc, bonsoir à tout le monde, bonsoir l'Ukraine, bonsoir la Géorgie, bonsoir l'Azerbaïdjan. Значит, добрый вечер всем еще раз, добрый вечер Украина, добрый вечер Грузия, добрый вечер Азербайджан. Bonsoir la Russie, le Kazakhstan, etc. Enfin, tous ceux qui sont connectés ici, quel que soit le pays dans lequel vous vous trouvez. Bonsoir à tous. Добрый вечер Россия, добрый вечер Казахстан и все те, кто сегодня подключились и сейчас здесь со мной, где бы вы ни были. Alors, pour revenir à votre question, Svetlana. Возвращаясь к вашему вопросу, Светлана. C'est un thème intéressant que vous avez choisi parce qu'on pourrait discuter longtemps de ça. Il y a beaucoup de choses à dire. Вы выбрали интересную тему, потому что на самом деле можно говорить о ней, на эту тему очень-очень долго. Много можно сказать. Dans ma carrière de networker, ça fait maintenant 23 ans que je suis dans cette industrie. За мою карьеру сетевика, сейчас уже 23 года, как я работаю в этой индустрии. On va dire 22 ans à full time et 19 ans à haut niveau. Скажем, из этих лет 22 года на полной ставке, на полной занятости в сетевом бизнесе и лет так 19 уже как на высоком уровне. J'ai travaillé sur plusieurs marchés durant mon parcours, durant ma carrière. В течение моей карьеры, моего пройденного пути, я успел поработать на разных рынках. Et actuellement aussi, je travaille sur plusieurs marchés, notamment les pays СНГ et sur l'Europe, on va dire l'Union européenne ou la vieille Europe. В данный момент также я работаю на нескольких рынках. Это, скажем так, страны СНГ. И вторая часть – это Европа, старая Европа. D'accord, l'Union européenne. Евросоюз. La spécificité des pays, des marchés СНГ. Специфика рынков стран СНГ и России. Déjà, une première chose que je voudrais partager avec tous les distributeurs jeunesse qui sont connectés. Во-первых, то, чем я хотел бы поделиться в первую очередь со всеми теми, кто подключен сюда, из стран СНГ. Par rapport à ce thème-là. Касательно этой темы. C'est que
quand j'ai commencé à travailler sur les marchés des pays СНГ, Это то, что когда я начал работать на рынках стран СНГ, et ça remonte il y a 20 ans en arrière, а это было где-то 20 лет назад, j'avais déjà eu des résultats, j'étais déjà à 100%, j'étais déjà un leader, je vivais bien sûr déjà que de mon business de network marketing. у меня уже в то время были результаты, я уже имел определенный опыт сетевика, я уже был на полной занятости в сетевом маркетинге и уже был самостоятельным, то есть жил, работал, да, в сетевом маркетинге и жил только за те доходы, которые я получал в нем. J'étais un leader avec déjà un certain niveau. Я был лидером уже на определенном уровне. Mais ma vie a pris un tournant extraordinaire quand je suis venu travailler sur les marchés СНГ. Но в моей жизни случился переломный момент, поворотный момент именно тогда, когда я пришел работать на рынке СНГ. Parce que j'ai fait connaissance avec les gens de ces pays. Et pour moi, que ce soit Ukraine, Géorgie, Russie, Kazakhstan, ok, pour moi, c'est une même grande famille. Потому что я познакомился здесь с людьми, а эти люди выходцы, неважно откуда, да, то есть там Россия, Украина, Казахстан, Грузия, для меня это все те же люди, да, это как бы одна большая территория. Une même et grande famille. Даже, скажем, одна большая семья. Et j'ai découvert des gens avec un énorme cœur, des gens qui ont envie d'améliorer leur vie, des gens qui sont prêts, même s'ils ont rien, ok, tout ce qu'ils ont, ils vont le mettre sur la table, ils vont t'inviter chez eux. Mais j'ai découvert quelque chose de fantastique. Я открыл для себя людей, удивительных людей, с огромным горячим сердцем, людей, которые стремятся к лучшему, хотят чего-то лучшего для себя, которые отдают тебе все. Да, даже если у них ничего нет, они последнее выкладывают на стол, чтобы радушно тебя принять, чтобы они готовы все тебе дать. Это удивительные люди. D'accord. Et je veux dire, ma femme est russe, mon petit dernier, il est moitié russe, moitié français. Je veux dire, ok, vous pouvez comprendre quel lien j'ai avec les pays СНГ en général. И моя жена, она русская, мой младший сын, он наполовину русский, вот, поэтому вы можете прекрасно понять, осознаете, насколько тесная у меня связь, какое у меня отношение вообще в целом к странам СНГ и России. J'ai des équipes et des amis dans tous ces pays-là. У меня есть команды и друзья во всех этих странах. Mais pour entrer un peu plus dans le cœur de la question, но чтобы углубиться больше в саму суть вопроса, la spécificité. Déjà, premièrement, c'est un marché général, c'est autour, si je ne me trompe pas, autour de 140 millions de gens. Во-первых, если я не ошибаюсь, весь этот рынок представляет из себя где-то около 140 миллионов людей. Même plus, non, c'est больше. C'est plus de 200 millions de gens. Autour de 200 millions. Нет, 200 миллионов человек, где-то около 200 миллионов. Donc c'est un marché énorme. Так что это огромный рынок. Ensuite, deuxième point, ce sont des marchés dans lesquels la situation financière, économique des gens est assez difficile. Ça veut dire qu'il y a beaucoup de gens qui cherchent un moyen de pouvoir améliorer leurs finances et leur futur. Второе, это то, что финансовая и экономическая ситуация людей, которые проживают на этих территориях, которые затрагивают эти рынки, она тяжелая. И таким образом получается, что очень много людей хотят улучшить свою жизнь. C'est-à-dire qu'il y a une grande, c'est pas tout le monde, c'est comme partout, on ne peut pas généraliser, mais il y a une grande masse de gens qui cherchent un moyen meilleur pour améliorer leur futur et leurs finances pour eux et leur famille. И, конечно, это не все, да, никогда не бывает все, но все-таки здесь очень много людей, которые ищут для себя лучшего, которые ищут для себя какой-то способ для того, чтобы улучшить жизнь для себя и для своей семьи. D'accord, donc ça c'est un très grand plus quand sur un marché comme ça, il y a beaucoup de gens qui ont besoin de trouver quelque chose de mieux que ce qu'ils ont. Так что это очень большой плюс, когда на рынке есть много людей, которые стремятся найти какой-то способ получить больше, получить что-то лучшее, чем то, что у них есть. Ensuite, autre point, c'est que Дальше, другой пункт. De manière générale, il y a une culture dans les pays СНГ
les gens, ils ont envie d'apprendre, de se former. Ils aiment ça, ils veulent ça. Et ça, c'est une partie clé aussi de notre business. Следующий пункт. Есть такая особенность, культурологическая, скажем, особенность данных территорий. Это то, что люди здесь, они любят учиться. Они любят образование, любят учиться, обучаться. А это также очень важно. Это также очень-очень важная сторона нашего бизнеса. D'accord? Un autre point, c'est que de manière générale, la santé, la durée de vie, la longévité sur les pays des marchés SNG a vraiment un potentiel d'amélioration énorme et c'est même une nécessité. В целом можно сказать, что образ жизни людей, здоровье в целом людей, самочувствие, да, долголетие, длительность жизни людей здесь, это все такие категории, которые нуждаются в улучшении. D'accord, il y a un potentiel d'amélioration et c'est même une nécessité qui est très grande, qui est indispensable même, qui est un besoin. Есть потенциал для улучшения этой стороны дела, и даже можно сказать, что это необходимость на данных Ça veut dire qu'avec le concept de jeunesse, le concept, les produits de jeunesse, le concept Yes de jeunesse, de l'amélioration du capital jeunesse et santé en général, c'est quelque chose de très puissant pour apporter un plus, un mieux sur ce point-là. Это означает, что вместе с продукцией компании Jeunesse, с линейкой продукции Yes, которая выпущена в Jeunesse, продлением жизни, продлением молодости, улучшением здоровья, это все попадает в струю, это все имеет большой потенциал и отвечает здесь необходимости. Le niveau des produits de jeunesse, la science qu'il y a derrière, la qualité des produits, l'efficacité des produits, c'est vraiment quelque chose qui correspond en plein le mille dans ce marché, dans le monde entier, mais en plein le mille pour les marchés 5G. Уровень продукции Jeunesse, качество, направленность, разработки сами научные, которые стоят за продукцией Jeunesse, это полностью соответствует требованиям и стремлениям людей в данных странах. Конечно, и во всем мире также это отвечает требованиям людей во всем мире, но на данных рынках особенно. Donc, les produits jeunesse répondent à ce besoin et il n'y a pas une autre gamme et un autre système qui répond mieux et au tel niveau que les produits de jeunesse. Et moi, le wellness, c'est mon style de vie depuis 15 ou 20 ans. Donc, ça me parle aussi. Продукция Jeunesse дает ответ на этот запрос, который поступает от людей здесь. И нет лучшего ответа, никто другой не может ответить на это лучше, чем Jeunesse. И здоровый образ жизни, wellness, является и моим стилем жизни уже очень давно, 15 лет, 20 лет. Значит, это меня очень интересует, это мой стиль жизни. Ensuite, l'autre point que j'ai déjà un peu touché, Потом другой пункт, который я уже тоже немного затрагивал. Quand j'ai dit, c'est qu'il y a une grande masse de gens qui ont besoin d'améliorer leurs revenus, qui ont besoin de trouver un meilleur moyen, une meilleure voie financière pour leur futur. Это когда я говорю, что очень много людей здесь хотят улучшить свой образ жизни, свои финансовые возможности, и которые ищут для себя способ найти новый путь, новый способ улучшения своей жизни, своего будущего. Parfois, j'entends un stéréotype qui revient dans les marchés 5G. Порой я слышу такой стереотип, постоянно всплывает относительно рынков СНГ. Les gens, de manière générale, ils ont des petits salaires. Люди, если посмотреть в целом здесь, они получают маленькие зарплаты. D'accord, bien sûr, il y a toujours des gens qui gagnent plus, mais de manière générale, les salaires des gens avec lesquels vivent les gens sont bas. Конечно, всегда есть исключения, всегда есть те, которые зарабатывают больше, но если посмотреть в целом, то зарплаты, которые люди здесь получают, они низкие. Et certains regardent ce stéréotype, cette idée reçue comme un minus, alors que moi, je regarde ça comme un énorme plus, mes amis. И некоторые смотрят на эту сторону дела, на этот стереотип, как на минус, в то время как я вижу в этом огромный плюс, друзья. Pourquoi? Почему? Déjà, parce que
ça veut dire qu'il y a un grand nombre de gens qui ont besoin de gagner de l'argent et qui cherchent un moyen pour ça. Во-первых, это означает, что есть большое количество людей, которым необходимо заработать деньги, которые ищут какой-то способ зарабатывания денег для себя. Et quand on cherche, on peut chercher, le meilleur et le seul réel moyen accessible aux gens. И ты можешь искать сколько угодно, но в конечном результате единственный, реальный, доступный способ для людей, qui donne la possibilité de gagner de l'argent et qui donne des perspectives qui n'ont pas de limites, который дает возможность заработать деньги и который дает перспективы, которые безграничны, c'est le network marketing. Это сетевой маркетинг. Qui donne la possibilité à une personne, même s'il démarre à part-time, de pouvoir à part-time apprendre à devenir entrepreneur avec un business, avec des leviers puissants, c'est-à-dire il n'y a pas de limite. Который дает возможности человеку, даже который начинает на частичной занятости свою работу здесь, дает безграничные возможности, безграничный потенциал, инструменты, которые открывают для него эти возможности. Avec tout un concept, un support, une formation, tu n'es pas seul, tu es en équipe. Bon, ok, je ne vais pas développer tout ça, mais c'est important. С целой концепцией, окружением, ты здесь не один, дается обучение и так далее. В общем, не буду углубляться. Et dans l'industrie du network marketing, la meilleure compagnie par les faits, par les résultats, c'est Jeunesse. И в индустрии сетевого маркетинга самая лучшая компания по факту, по результатам, это Jeunesse. D'accord? Ça veut dire que l'histoire de Jeunesse et les perspectives de Jeunesse et les outils de Jeunesse, ils sont inégalés pour le moment. Personne n'a jamais fait ce qu'a fait Jeunesse. Это означает, что достижения Jeunesse, перспективы Jeunesse и инструменты, которые предоставляет Jeunesse, они несравнимы ни с чем. Но пока что никто не сумел побить такие рекорды и достичь того, чего достигла на данный момент Jeunesse. Donc, quand tu prends conscience de ça, tu sais que tu as quelque chose que les gens ont besoin, qu'une grande masse de gens sur les marchés 5G ont besoin pour pouvoir trouver le meilleur moyen pour changer leur futur en mieux, pour eux et leur famille. Так вот, когда ты видишь это, то ты осознаешь, что у тебя компания Jeunesse тебе дает самые лучшие способы, которым нуждаются люди здесь, для того, чтобы улучшать жизнь для тебя, для твоей семьи. Ensuite, le fait que, de manière générale, les gens gagnent moins d'argent, ont des salaires plus bas. Дальше тот факт, что люди здесь, они зарабатывают меньше денег, что у них более низкие зарплаты. Pourquoi c'est un gros avantage? Почему это является большим преимуществом? Parce que ça vous permet à vous qui m'écoutez, aux gens de vos équipes ou de vos futures équipes, Потому что это позволяет вам, тем, которые слушают меня сейчас, людям ваших команд, людям ваших будущих команд, de pouvoir passer à 100% dans le business beaucoup plus rapidement. переходить на 100% в бизнес гораздо быстрее. Parce que beaucoup plus rapidement, ils peuvent se retrouver à gagner avec leur business Jeunesse l'équivalent ou plus que leur salaire mensuel dans leur travail. Потому что очень быстро люди здесь, работая в Jeunesse, могут начать получать эквивалент своей зарплаты, которую они получают в месяц на своей обычной работе. Je sais pas, si tu gagnes 200, 300 ou 400 ou 500 dollars par mois dans ton travail, très rapidement, avec Jeunesse, tu peux les gagner aussi et donc passer à 100% dans ton business. Если ты зарабатываешь на своей работе 200, 300, 400, 500 долларов в месяц, очень быстро в Jeunesse ты можешь зарабатывать, начать столько же в месяц. И таким образом ты сможешь быстро перейти на 100% бизнес. D'accord? Et ça, c'est un plus parce que ton temps, au lieu de continuer à le mettre dans un endroit où tu es peu payé et où tu n'as pas de perspective, tu te mets à le mettre à 100% là où tu peux construire ta fortune future. И это очень важный момент, потому что вместо того, чтобы вкладывать 100% своего времени туда, где у тебя нет будущего, где у тебя нет перспектив и где тебя не ценят, ты лучше будешь его вкладывать в свой бизнес, где у тебя есть настоящие перспективы. D'accord? Le fait de pouvoir avoir beaucoup plus rapidement, de te mettre toi-même beaucoup plus rapidement dans le business à 100%,
et d'avoir beaucoup plus rapidement plus de gens de ton équipe à 100% dans le business, тот факт, что сам ты можешь довольно быстро перейти на 100% в бизнес, и что у тебя довольно быстро твои люди перейдут на 100% в бизнес, c'est un avantage énorme parce que les équipes, les groupes, les organisations les plus puissantes, qui ont le plus de croissance, le plus de résultats, Serge, je vous entends plus. Irina, allô? Je vous entends plus, allô? Ah, C'est suspendu votre image. Светлана, вы меня слышите? Я вас слышу, немножко связь теряется, но я вас слышу. Может быть, У это меня время перейти к следующему вопросу как раз? очень скачет. Я теперь уже не слышала вообще Сержа, к сожалению, и картинка у меня зависает. Может быть, это только у меня, не знаю. Нет, это у меня тоже, скорее всего, что это Сержа, что-то с De интернетом. votre côté, il y a quelque chose avec Internet parce que maintenant votre image, elle est suspendue, elle est tordue et on vous entend pas. Elle dit qu'elle aussi, elle voit pareil. Et c'est saccadé quand vous parlez. Allô, est-ce qu'on m'entend? Сейчас слышно. Oui, on vous entend, mais l'image, elle est très mauvaise. Et maintenant, comment elle est l'image? Mauvaise. Est-ce qu'on me voit, Svetlana? Видно ли меня, Светлана, он спрашивает. Видно, Я ему Серж, сказала, видно. что плохо. Ну, плоховато, да, но видно. On vous voit. C'est une mauvaise image, mais on vous voit. Elle dit peut-être c'est le moment de passer à la question suivante. Oui, le truc que je voulais finir sur ça, c'était de dire, les amis, c'est un avantage que les gens ils puissent passer beaucoup plus rapidement à 100% parce que plus rapidement ils peuvent gagner l'équivalent de leur salaire avec jeunesse. C'est pas un désavantage, c'est un avantage. Вот, то, что я хотела, друзья, сказать и подчеркнуть, это то, что тот факт, что люди здесь могут очень быстро переходить сюда на 100%, это на самом деле и зарабатывать такие же суммы, как зарабатывают на своей работе, своей зарплатой и так далее, маленькие, да, суммы заработков, которые у них основные, это на самом деле большое преимущество. Это не минус, это плюс, это позволяет людям быстрее входить в бизнес. Les organisations les plus puissantes, où il y a le plus de résultats, le plus d'argent, c'est les organisations dans lesquelles il y a le plus de grand nombre de gens à 100%. Самые крупные, самые мощные организации сетевого маркетинга – это где больше всего людей, больше всего результатов. Это те организации, в которых больше всего людей, которые на 100%. Ensuite, dernière chose, je passe du temps sur ça parce que c'est un thème très important qui touche plein de choses, cette question. И потом еще одна вещь. Я выделяю больше времени на этот вопрос, потому что это очень-очень важно. Этот вопрос охватывает целую массу вещей. Parce que je voudrais que toutes les personnes, nouveaux, pas nouveaux, leaders, expérience, pas d'expérience, prennent conscience ici par rapport au marché SNG. То, что я хотел бы, чтобы осознали все люди, которые слушают меня сейчас, и неважно, они новенькие, не новые, лидеры, не лидеры, да, но все те, которые работают на рынках СНГ, c'est que ce sont des marchés, mes amis, qui durent. Quand tu construis quelque chose bien, avec des compagnies aussi sérieuses et puissantes que Jeunesse, tu construis, ce sont des business qui durent longtemps, longtemps, longtemps. То, что я хотела сказать, это то, что здесь это долгосрочный рынок. Здесь, когда ты строишь что-то, командой строишь свой бизнес, строишь что-то прочное, крепкое, закладываешь основы, этим самым ты закладываешь себе большой бизнес, долгосрочный бизнес, который затем будет длиться, долго длиться. Ce sont des marchés où les business qu'on construit sérieusement, surtout quand c'est des compagnies puissantes comme Jeunesse, qui durent toute la vie. Это такого рода рынок, в котором, если ты строишь свой бизнес серьезно, и с такой серьезной компанией, как Jeunesse, этот рынок, бизнес на нем длится долго, очень долго, всю жизнь. Ensuite, la chose que vous devez comprendre aussi, c'est que ce qui s'appelle la zone euro pour Jeunesse, c'est comme dans le sport. Потом еще одна вещь, которую вы должны понять, это то, что в Jeunesse, то, что зовется зоной Европа, это как в спорте. C'est les pays SNG, это страны СНГ, l'Union européenne, Евросоюз, la Turquie et Israël. Турция и Израиль. Aujourd'hui,
les perspectives de cette zone Europe-là, c'est que dans les 3 à 4 ans qui viennent, ça peut devenir le plus gros marché, le marché peut-être même number one dans le monde pour jeunesse. Перспективы этой зоны таковы, что в ближайшие 3-4 года у этих регионов, у этой зоны, которая называется Европа, есть все шансы стать рынком номер 1 для jeunesse. D'accord? Et dans cette zone, Europe, И в этой зоне Европы, la zone qui a le plus gros potentiel pour être la zone number one dans cette zone Europe, c'est les pays 5G. та зона, у которой есть самый большой потенциал, чтобы стать зоной номер 1 в Европе, это страны СНГ. N'oubliez pas ça. Не забывайте об этом. Et on est en plein sur la vague et c'est maintenant qu'il faut construire sérieusement et fort et avec passion. Мы сейчас поднимаемся на гребне волны, и это сейчас нужно строить сильно, мощно и со страстью. Voilà. Donc, pour moi, les marchés 5G, ils seront toujours particuliers. Que je vais avoir du business dans le monde entier, mais les marchés 5G, ça sera toujours spécial dans mon cœur et dans ma vie. Так вот, для меня рынки СНГ – это нечто особенное. Я могу строить свой бизнес где угодно, и в других местах, в других странах, но для меня страны СНГ, рынки СНГ всегда будут занимать особое место и в моем бизнесе, и в моем сердце. Voilà, on peut passer à la question suivante, Svetlana. Ну вот, Светлана, мы можем перейти к следующему вопросу. Спасибо большое, Серж. Я, честно говоря, как и, наверное, большинство людей, которые в этот бизнес пришли, надеются, что бриллианты будут появляться именно в странах СНГ, потому что они нам очень нужны. Серж, а вопрос у меня такой к вам, потому что вы действительно имеете огромный опыт и создания своей команды, и быть в компании другой. Но все равно то, что с вами всегда остается, это ваша команда. И очень многих людей интересует вопрос, как важно и нужно развивать команду, и как находить вот этих лидеров, которые ведут затем за собой людей. Ирина, возможно, вам нужно перевести? Non, я все понял, спасибо, Светлана. Спасибо большое. Ça, c'est une ou même plusieurs questions sur lesquelles on pourrait passer un séminaire complet, Svetlana. Это такой вопрос, Светлана, или даже несколько вопросов, которые у вас переплелись, отвечая на которые можно было бы организовать целый семинар. Parce que ça, c'est... Потому okay. что... Je vais essayer de toucher plusieurs points sans qu'on fasse un séminaire de plusieurs jours. Ну, я постараюсь разобрать несколько пунктов, чтобы это не превратилось у нас в семинар на несколько дней. Le travail d'équipe, c'est un des cœurs, si on peut dire comme ça, un des cœurs du business. C'est essentiel. Работа в команде – это одно из сердец, если можно было бы так сказать, так выразиться, одно из сердец данного бизнеса. Это самое главное. D'accord? Je veux dire, sans équipe, без команды rien n'est possible. Ничего нет. Ce n'est pas unique à notre business, à notre métier, le network marketing, c'est un principe de succès général. И это не является исключительной чертой нашего бизнеса, бизнеса в jeunesse. Это вообще один из принципов успеха в целом. D'accord? Mais dans notre business, c'est indispensable. Notre business, comme on dit, il y a les sports d'équipe. Notre business, c'est un business d'équipe. C'est un sport d'équipe, le network marketing. Но в нашем бизнесе это абсолютно незаменимая вещь, это абсолютно необходимо. Говорят, есть командные виды спорта. Так вот у нас командный вид бизнеса, сетевой маркетинг. D'accord? Jeunesse, c'est un sport d'équipe. Jeunesse – это командный вид спорта. Il y a un exemple que je prends très souvent qui fait comprendre la différence entre être tout seul ou être, comment dire, solitaire ou tout seul et être en équipe. Очень часто я даю такой пример, который помогает осознать, что такое просто быть одиночкой, да, и быть в команде. Si on prend le meilleur joueur du monde, qui aujourd'hui c'est Ronaldo, ou ça peut être Messi, mais bon, on en prend un, Ronaldo. Если мы возьмем самого лучшего футболиста, игрока на данный момент в мире, Рональду,
Ну, можно было бы взять Месси, да, и, ну, мы возьмем одного кого-то, Рональду. De football, Irina. Футбола. Oui, j'avais dit. Ah, pardon. Ok, Ronaldo, star. Ok, il gagne des dizaines et des dizaines de millions par an. Рональду, он звезда мирового уровня, он зарабатывает десятки миллионов в год. D'accord? Si on prend Ronaldo et on le met sur un terrain de foot et on lui met en face une équipe de 11 joueurs amateurs du dimanche, Если мы возьмем Криштиану Рональду и мы поставим его на поле одного, играть против команды 11 игроков, которые являются непрофессионалами, которые просто любители, которые просто такие воскресные футболисты. d'accord? Qui va gagner? Кто из них победит? La réponse est claire. C'est Ответ тут ясен. l'équipe des 11, ils vont mettre une raclée à Ronaldo. Команда из этих 11 любителей разобьют в пух и прах Рональду. Pourtant, c'est le meilleur. А между тем он же самый лучший. C'est une star. Он звезда. Eux, c'est 11 joueurs du dimanche. А они всего лишь 11 воскресных футболистов. Parce qu'il n'y a rien de plus puissant qu'une équipe qui va dans la même direction, qui a outre leur objectif personnel, qui a un objectif d'équipe. D'accord? Dans ce cas-là, gagner le match. Il n'y a rien de plus puissant que ça. Et quelqu'un tout seul en face, même si c'est le meilleur du monde, il fait pas le poids. Потому что нет ничего мощнее, чем общая цель, общая командная цель, которая ведет за собой. В данном случае, да, у всех цель победить в этой игре, победить в матче. И даже если это всего лишь игроки-любители, они команда, и их сплачивает общая цель. Это дает им силой победить. И да, и Криштиану Рональду ничего не может сделать против них, потому что он один. Vous pouvez regarder d'une manière générale toutes les grandes réalisations, tous les grands succès, et là où il y a le plus de succès financier dans le monde, ce sont tous des projets où on peut inclure beaucoup de monde, et où il y a des équipes qui travaillent ensemble. Вы можете посмотреть все самые великие достижения нашего мира, да, которые совершаются на данный момент, самые знаменитые, самые мощные вещи, которые делаются. Это все делается командой единомышленников. Toutes les plus grandes compagnies du monde, vous regarderez, sont des projets dans lesquels ils peuvent inclure beaucoup de monde, et il y a des travails d'équipe. Все самые крупные проекты мира, которые существуют, компании в мире, это такие проекты, которые могут заинтересовать много людей и которые под руководством команды. S'il n'y a pas d'équipe, on est limité dans ce qu'on peut faire. Et justement, le jeunesse permet de ne pas avoir de limites. Et comment on dépasse ces limites? En créant des équipes qui créent des équipes qui créent des équipes. Если у нас нет команды, мы ограничены. И Jeunesse именно и позволяет нам не иметь никаких границ. То есть она позволяет нам создавать команды, которые создают команды, которые создают команды. D'accord? Regardez, je vais vous dire une chose, Svetlana, et à tous les partenaires jeunesse. Смотрите, Светлана, что я вам скажу, и также и всем другим партнерам Jeunesse. Dans le network marketing, il y a des millions et des millions et des millions et des millions, je sais pas, des dizaines et des dizaines de millions de distributeurs dans le monde. В сетевом маркетинге в мире в целом есть десятки миллионов дистрибьюторов. D'accord? Très souvent, la différence entre un distributeur qui commence à créer du succès et qui devient un leader et qui change sa vie et un autre qui reste petit ou moyen. Очень часто разница, которая существует между дистрибьютором, который начинает расти, который начинает менять свою жизнь к лучшему, повышать свои заработки, и другим человеком, дистрибьютором, который остается маленьким и у которого не происходит никаких изменений. D'accord? Un distributeur qui commence à développer un groupe, à devenir un leader et à faire grandir son business, et un autre qui reste petit, moyen. Один, который из них, дистрибьютор, да, первый, он начинает расти, он начинает становиться лидером, небольшим лидером, уже развивать свою группу, развивать свою команду, а второй остается маленьким, moyen, Irina. средним или средним. La différence très souvent entre les deux, c'est quoi? C'est qu'il y en a un
qui travaillent pour créer et développer une équipe et l'autre, non. Зачастую разница очень простая между ними. Просто один из них работает над созданием команды и развитием команды, а другой нет. Ce qu'on appelle, ok, il y a un mot excellent pour ça en russe, ce qu'on appelle créer un окружение. Это то, что можно охарактеризовать таким замечательным русским словом «окружение». D'accord? C'est-à-dire, okay, То есть, c'est-à-dire quelques personnes, 4, 5, 6 personnes qui sont à 100% avec toi dans le business, qui sont à 100% dans le business et à 100% avec toi. то есть это 4, 5, 6 человек, которые на 100% в бизнесе и которые на 100% с тобой. Ouais, tu touches plus de gens, tu démarres plus de gens, tu as plus de gens dans ton groupe, mais tu identifies ceux qui ont l'œil qui brille, ceux qui ont envie de changer leur vie, et eux, ça devient tes personnes clés avec qui tu crées une équipe. Ты охватываешь, конечно, больше людей, заинтересовываешь, привлекаешь больше людей, но ты определяешь среди этих людей тех, которые самые горячие, у которых больше всего горят глаза, которые больше всего хотят этим заниматься, да, самых энтузиастов. Et ceux qui sont pas simplement enthousiastes avec les mots, mais qui agissent, qui travaillent. И те, которые не просто энтузиасты, и те, которые не просто энтузиасты на словах, а те из них, которые действуют, которые работают, проводят реальную работу. Qui te donnent du travail, à toi aussi. Которые дают тебе работу также. Ils te posent des questions, ils t'appellent, ils veulent te présenter des gens, ils veulent écouter et utiliser tes conseils, ils veulent que tu travailles avec eux sur le terrain. C'est avec ces gens-là qu'on crée une équipe. Они задают тебе вопросы, они приводят к тебе людей, приглашают к тебе людей, они хотят с тобой быть рядом, обучаться у тебя и так далее. Вот с этими вот людьми мы создаем свою команду. Et avec eux, tu les coaches plus personnellement, tu passes du temps avec eux sur le terrain, tu discutes avec eux, tu les aides à développer leurs compétences et leur confiance en eux, leur vision, leur ambition. Bon, c'est un peu long, je t'aiderai si c'est trop long. Вот с этими людьми ты проводишь больше времени, чем с другими. Ты с ними больше разговариваешь, ты с ними работаешь на земле в полевых условиях, ты больше работаешь над их личностным ростом, личностным развитием, над их ростом в бизнесе, над ростом их видения, над ростом их амбиций. Chaque jour, en parlant avec eux, en travaillant sur le terrain avec eux, tu transmets une partie de ce que tu sais au niveau des compétences et de ce que tu sais au niveau de l'attitude, de la vision, de la confiance, de la passion. Каждый день, работая с ними в полевых условиях, ты передаешь им частицу того, что ты знаешь сам, частицу уверенности в себе, частицу компетентности, знаний, которые здесь нужны. Tu les aides à casser des barrières, à affronter leurs peurs, augmenter leur confiance. Ты помогаешь им ломать барьеры, бороться со своими страхами, повышать их веру в себя. Développer des nouvelles compétences ou renforcer leurs compétences. Развивать в них новые навыки или укреплять их навыки, компетентность. Okay. Tu les aides à penser plus grand, à ambitionner plus grand, à croire plus grand. Ты помогаешь им мыслить более масштабно, мечтать более масштабно, верить более масштабно. Tu les aides à créer des résultats qu'ils n'ont jamais eu avant, à avoir des résultats, qu'ils n'ont jamais eu avant. Ты помогаешь им достигать таких результатов, которых раньше у них никогда не было. D'accord? Et qu'est-ce qui se passe quand tu fais ça? Mais tu crées des liens avec ces gens. И что происходит тогда? Ты создаешь узы с этими людьми. D'accord? Et on devient une vraie équipe unie. Et quoi qu'il se passe, on passe à travers les tempêtes et à travers les journées ensoleillées ensemble. И мы становимся одной командой, сплоченной командой, которая остается вместе и проходит через все, через бури и через погожие солнечные дни, неважно. Les gens qui ont réussi à passer des étapes, casser des barrières, à avoir des résultats, grâce au support de ton coaching et ta relation avec eux, ok, ces gens-là, ils ont envie de rester avec toi. Même s'ils sont devenus très forts, ils ont envie de continuer avec toi parce qu'ensemble, on sera toujours plus fort. Те люди, которые выросли благодаря тебе,
которые смогли сломать свои барьеры, которые смогли вырасти, смогли стать сильнее благодаря твоему наставничеству, они захотят остаться с тобой всегда, они захотят быть близкими к тебе всегда, даже тогда, когда сами вырастут, когда сами станут сильными, они все равно не отвернутся, они хотят быть близкими к тебе. Toi, en tant que leader, pour créer une équipe comme ça, c'est parce que tu t'intéresses à tes gens. Parce que le succès, la croissance de tes gens est pas moins importante que ton succès et ta croissance à toi. Tu t'intéresses à leur succès, ça fait partie de tes objectifs. И ты как лидер, ты сможешь создать эти узы при условии, что ты интересуешься людьми, что у тебя к ним искренний интерес, что ты заинтересован в их успехе, в их достижениях, ты желаешь им успеха. Хотеть успеха, высоких достижений, результатов не только для себя, но и для своих людей. Вот это характеризует настоящего лидера. Tu t'en fous pas de leur succès, tu t'en fous pas de leurs résultats. Тебе не наплевать на их успех, не наплевать на их результаты. D'accord? Tu te bats pour eux et avec eux. Ты борешься за них и вместе с ними. Et quand en tant que sponsor, coach, leader, tu te bats pour les gens de ton équipe, mais qu'est-ce que les liens qui en plus ils grandissent, comme j'ai dit tout à l'heure, grâce à toi, les liens qui se créent, ces personnes-là, ils vont avoir envie de la même manière de se battre pour toi. И когда ты, как наставник, как лидер, ты борешься за своих людей вместе со своими людьми, тогда у этих людей также будет возникать желание бороться потом за тебя. En network marketing, n'oubliez pas, bien sûr qu'il faut toucher beaucoup de gens, mais pour créer vraiment un environnement de 5-6 personnes, 5-6 personnes à 100% avec toi dans le business, et tu peux faire des organisations à dizaines ou centaines de milliers de gens. В сетевом маркетинге не забывайте одну вещь. Нужно затрагивать очень много людей, нужно охватывать большие массы, привлекать массы людей. Но здесь главное, что тебе необходимо, это создать свое окружение из 4, 5, 6 человек, которые твои единомышленники, близки тебе по духу, твое окружение. И с этими людьми ты создашь десятки и сотни тысяч человек, ты создашь огромные сети. De manière générale, c'est toujours un petit groupe de gens unis, qui pensent grand et qui ont des objectifs en commun, qui changent le monde. Обычно это именно маленькая группа людей, сплоченных единомышленников, которые верят в одно и то же, стремятся к одному и тому же. Именно они меняют мир. Это всегда так. Et de la même manière, c'est ça qui crée les plus grandes organisations dans le network et dans jeunesse. И точно так же возникают и самые большие организации в сетевом маркетинге, и в Jeunesse тоже. Et Svetlana, notre plus grande richesse à tous les leaders, c'est nos équipes. Светлана, самое большое наше богатство для всех лидеров – это наши команды. Okay. Je veux dire, il y a les deux meilleurs, plus importants investissements que j'ai jamais fait dans ma vie. Две самых лучших инвестиции, которые я сделал в своей жизни. Excusez-moi, je dis au revoir à mon fils. Il est monté dans mon bureau. Tony, pas Извините, я помахал рукой, попрощаюсь со своим сыном, он просто заглянул в мой кабинет. C'était pas prévu, mais il est venu. Это не предусматривалось, но он зашел сюда. Okay. Les deux investissements les plus importants, c'est ceux que j'ai fait en moi-même pour me développer, me former, okay, etc. Ça, on le passe rapidement parce que c'est pas le sujet. Две самых моих удачных инвестиции, которые я совершил в своей жизни, это, во-первых, инвестиции в себя самого, в мое обучение, чтобы расти, чтобы обучаться и так далее. Но эту тему я развивать не буду, не она сейчас у нас главная. Et le deuxième meilleur investissement le plus important, c'est celui que j'ai fait dans les gens avec qui j'ai travaillé, dans lesquels je me suis investi, l'énergie, le temps, le travail fait avec les gens. C'est le plus bel investissement que j'ai pu faire dans ma vie. И вторая инвестиция, самая моя ценная, самая удачная, самая красивая, прекрасная инвестиция, правильная, которую совершил в своей жизни, это то, что я вложил в людей. Это мое время, мое внимание, обучение, терпение, все то, что я отдавал людям, все то, что я вкладывал в людей. D'accord? Donc, okay. Et ce genre de choses,
À la Такого finalité, рода вещи. à la finalité, c'est toujours les équipes les plus unies, les plus ambitieuses qui montent le plus haut, qui permettent au groupe de monter le plus haut. В конечном результате это те команды, которые самые сплоченные, самые амбициозные, они поднимаются на вершину, выше всех других. Et quand on crée une équipe comme ça, vous savez quoi, ça donne envie aux autres de venir aussi, d'intégrer une équipe comme ça. И когда мы создаем такую команду, вы знаете, что тогда происходит? У других людей возникает желание присоединиться, войти в такую команду. Mais ce genre de choses, on le fait pas en restant derrière un computer, en cliquant sur des boutons. Но такого рода вещи невозможно сделать, просто оставаясь у компьютера и нажимая пальцем на кнопочки, стуча по клавишам. Il faut parler avec les gens. Надо говорить с людьми. Que ce soit par Skype, ou par Skype ou à distance, comme on peut le faire là, mais des vraies conversations où on se voit, où on se parle à distance ou physiquement. Или по скайпу, или как-то через какую-то программу, на расстоянии, как мы делаем это сейчас, допустим, в данный момент, да, но нужно говорить с людьми, физически, реально. Et physiquement. И физически тоже, в реальности. Ce genre de choses, on le crée quand à un moment donné, on passe du temps avec les gens sur le terrain, à faire des rendez-vous, à faire des réunions, à faire des trainings. Et à distance, et physiquement avec les gens. Потому что такого рода вещи мы создаем в определенный момент, потому что мы проводим работу, мы говорим, мы проводим тренинги, мы проводим встречи, мы проводим рандеву вживую, физически, и на расстоянии, да, онлайн, к примеру, и вживую с людьми. Un des fiches, des points, des atouts du network marketing, c'est les gens. Один из козырей, такая фишка, скажем, в кавычках, сетевого маркетинга, это люди. Investis dans les gens, développe les gens et tu deviendras riche tout en permettant à d'autres de le devenir. Tu veux devenir riche? C'est ça qu'il faut faire. Инвестируй в людей, позволяй им, помогай им стать богаче, и сам ты станешь богатым. Хочешь разбогатеть, помогай другим, инвестируй в людей. Investis dans les gens, passe du temps avec les gens et tu vas devenir riche dans ce business. Вкладывайся в людей, отдавай свое время людям, и ты станешь богатым в этом бизнесе. C'est comme ça. Pourquoi Jeunesse fait autour de 180 événements par an dans le monde? Jeunesse, la compagnie. Это так. Почему? Jeunesse, компания сама, Jeunesse, проводит более 180 мероприятий, событий в мире в год. Pourquoi? Почему? Si ce n'était pas important que les gens, pour des petits, moyens ou grands événements, ils se retrouvent ensemble. Si ce n'était pas important, pourquoi Jeunesse investirait dans 180 ou 190 événements par an dans le monde? Если бы тот факт, что люди собираются вместе, встречаются, работают, да, вживьем, если бы это все было неважно, зачем тогда бы компания Jeunesse вкладывала, инвестировала в более 180 событий, мероприятий в год? Зачем? Svetlana, en tant que leader, quand vous vous intéressez, vous vous battez pour aider vos gens à atteindre leurs objectifs, leurs qualifications, à monter leurs chèques, etc. И, Светлана, когда являясь лидером, вы боретесь, вы вкладываетесь в то, чтобы помочь своим людям достичь результатов, à atteindre leurs objectifs, à leur objectif de qualification, de commission, etc. Достичь их целей, которые касаются их квалификации, касаются их комиссионных, чеков и так далее. Qu'est-ce qui se passe? Что тогда происходит? Mais quand vous, en tant que leader, vous visez Saphir Elite, Ruby, Emerald, Diamant, vous savez quoi? Vos équipes et vos gens, de la même manière, ils vont prendre ça et ils vont se battre avec passion pour vous aider à atteindre, vous, votre propre objectif. Когда вы в качестве лидера, вы ставите себе за цель бороться, чтобы достичь квалификации элитного сапфира, рубина, изумруда, бриллиантового директора Даймонда, да, тогда и ваши люди, они принимают это, и они готовы и будут бороться за вас и за вашу цель. Notre résultat de diamant avec Eric, puisque c'est un des sujets de ce soir Мой результат, наш результат с Эриком, Diamond, который мы сделали, потому что это тоже одна из тем данной конференции. C'est un résultat qui appartient à toutes nos équipes. C'est pas Serge et Eric, coucou, c'est les champions, ils ont fait diamant. Это результат, который принадлежит всем нашим командам. Это не только, чтобы Серж и Эрик, и все, вот мы два чемпиона, и все, привет.
Non, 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 non. Ça, Нет, ça appartient à toutes nos équipes. C'est le résultat, c'est d'un travail d'équipe fantastique. это принадлежит всем нашим командам. Это удивительно, это фантастический командный результат. C'était incroyable de voir comment ils nous demandaient combien il vous manque de cycles, où vous en êtes, etc. Et de voir toutes les équipes qui, ok, jusqu'au dernier moment, ils étaient là, ils travaillaient, ils se battaient sur un objectif commun qui les a tous unis, qui les a tous excités. И это было просто невероятно, как все они нам писали, как они постоянно спрашивали, сколько вам еще осталось, сколько у вас еще циклов не хватает, мы доделаем, мы сможем, как они все боролись до последней секунды, какая шла борьба, насколько все были вовлечены и стремились к одной этой нашей цели. D'accord, il y avait un objectif grand qui a uni et excité tout le monde. Mais vous allez voir, je vais en venir. Je prends du temps, mais c'est important. Hein. Была одна большая, великая цель, которая объединила всех. Да? Вы сейчас увидите, к чему я веду. Это важно. Parce que là, c'est pas pour vous raconter mon histoire, c'est pour vous donner des éléments à vous qui m'écoutez, pour les utiliser pour vous et vos équipes. Потому что то, что я сейчас говорю, это не для того, чтобы рассказать вам мою историю, а для того, чтобы вам дать необходимую информацию, которая нужна для вас и для ваших команд. Pour vous donner des choses que vous pouvez utiliser avec vos équipes et votre business. Это те вещи, это чтобы дать вам те вещи, которые вы и ваши команды вы можете использовать в вашем бизнесе. Le truc, c'est que quand toutes nos équipes et nos groupes et nos leaders et nos personnes clés, etc., ils se sont excités, inspirés et battus pour nous aider à faire diamant. Дело в том, что когда все наши лидеры, ключевые люди, наши команды, когда все они так горели, так боролись за ту нашу общую цель, то есть чтобы мы с Эриком сделали Даймонда, Ceux qui ont fait ça, et il y en avait beaucoup, те, во всяком случае, которые это делали, а таких было много, vous savez ce qui s'est passé? вы знаете, что произошло? C'est que ça leur a donné une raison, une force de plus qui est venue se rajouter à celle de leurs propres objectifs qu'ils avaient pour leurs propres objectifs. Это была еще одна дополнительная причина, еще одна дополнительная сила, которая добавилась, да, к тем причинам, к той силе, которая у них была для того, чтобы бороться за их личные цели. Et qu'est-ce qui s'est passé? C'est que ça leur a permis de dépasser, de créer des résultats encore bien plus grands pour eux-mêmes. Okay, que s'ils n'avaient pas eu cette raison supplémentaire de se battre pour notre diamant, on va résumer. Ça leur a permis de créer encore plus de résultats pour eux-mêmes. Pour eux-mêmes. Благодаря этому они смогли достичь еще больших результатов сами. Это дало им возможность поднять их личные собственные результаты. Parce qu'à la finalité, la conséquence, c'est pas simplement s'être battu pour aider Serge et Eric à faire diamant pour leurs beaux yeux, c'est que ça a fait monter le business de chacune des équipes qui s'est battue pour ça. И дело тут не в том, чтобы бороться, да, за Сержа, за Эрика, там, за красивые глаза их и так далее. Нет, дело все в том, что такого рода цель, общая цель позволила всем достичь гораздо более высоких результатов, всем тем, кто это делал. Ils ont amélioré leurs propres résultats. C'est ça qu'il faut comprendre. Они улучшили свои собственные результаты. Вот это главное. Вот это нужно понять. C'est une culture et un mécanisme de travail d'équipe à succès. И это является той культурой и тем механизмом, который свойственен uspешной команде. Светлана me dit qu'il reste maximum 10 minutes. Il faudra finir. Si je posais la question à tout le monde, qui voudrait avoir une équipe sous lui, qui se battent pour l'aider, qui se battent vraiment pour l'aider à devenir Saphir Elite, Ruby, etc. Если бы я задал вам вопрос, кто из вас хотел бы иметь таких людей в своей команде, которые бы боролись за то, чтобы вы сделали элитного Сапфира, Рубина и так далее? D'accord, tout le monde va dire, moi, j'aimerais avoir une équipe comme ça. Все начнут отвечать, я. Все хотели бы иметь такую команду. Ça va être comme ça si toi-même tu es comme ça par rapport à ton leader ou à tes leaders upline. Это будет так, если ты сам такой по отношению к своим лидерам, к своему аплайну, вышестоящей ветке. Et si toi-même tu t'intéresses et tu te bats pour
les objectifs de tes gens, ils vont aussi se battre pour les tiens. C'est une dynamique d'équipe, mes amis. Если сам ты будешь бороться за цели своих людей, тогда и они будут бороться за твои цели. Это взаимосвязано. Такова динамика в команде, друзья. Dans la question, il y avait les leaders aussi. Peut-être Svetlana, vous voulez la redéfinir et je vais dire quelques mots sur les leaders, l'importance des leaders, les trouver, ou etc. Vous voulez qu'elle répète la partie qui concernait les leaders, c'est ça? Si elle veut, si elle veut. Я помню, Светлана, что в вашем вопросе была еще часть, которая отдельно касалась лидеров. Если вы хотите, вы можете еще повторить эту часть, чтобы я что-то уточнил в отношении лидеров. Как узнать вот этих лидеров в своей группе, как их распознать, как poнимать, что именно этот человек, и его нужно развивать. C'était comment identifier plutôt les gens, quand tu regardes ton équipe, comment identifier que voilà, ça c'est un leader potentiel, que ça vaut le coup avec celui-là de travailler et de le développer. Ça, j'ai un peu touché tout à l'heure. Ça, c'est les gens qui ont les yeux qui brillent, qui ont envie, qui travaillent, qui ont envie et qui agissent. Tu les vois tout de suite, ces gens-là. Я уже немного на самом деле затрагивал эту тему, недавно говорил. Это именно те люди, которых горят глаза, да, которые энтузиасты, которые действуют, которые предпринимают действия. Вот, и ты видишь, что это стоящие люди, что стоит с ними работать. Именно этих людей ты выделяешь и с ними работаешь. Ils te téléphonent, ils te posent des questions, ils te présentent des gens, ils sont aux présentations, ils sont au training, ils sont aux événements, ils sont dans les webinars. Они тебе звонят, они с тобой хотят говорить, они приводят тебе людей на рандеву. Они всюду присутствуют на тренингах, на семинарах, на вебинарах. Et il y a un minimum de caractère. Ça ne veut pas dire qu'ils n'ont pas peur, qu'ils n'ont pas des doutes, etc. Mais il y a du caractère. Ils se laissent pas abattre. Ils en veulent. C'est pas des gens qui sont en train de se plaindre toutes les 2 minutes que tout va mal et qu'ils vont pas y arriver. И там также должен как-то просвечиваться характер. Да? Сила воли какая-то должна быть, да? Хотя бы основы этого всего. Это не значит, что они ничего не боятся, не гнущиеся такие, нет у них никаких сомнений изначально. Это не так. Но, во всяком случае, должен быть какой-то стержень у человека, должен видеть, что характер в нем имеется. Ok, c'est quelqu'un qui en veut, qui abandonne pas, qui est pas en train de se plaindre ou de faire la victime toutes les 5 minutes. Это человек, который хочет бороться, который хочет чего-то в жизни, да, это не тот человек, и позитивный также, не тот человек, который будет жаловаться, ныть постоянно каждые 5 минут. Ensuite, c'est d'identifier dans ton groupe, si toi t'es déjà, j'en sais rien, si toi t'es Jade, t'es Perle, t'es Saphir Elite par exemple. И потом также тебе необходимо определить, если сам ты уже, к примеру, нефрит или сапфир, или элитный сапфир. D'identifier dans ton groupe quelles sont les personnes que si tu les coaches personnellement, tu travailles avec eux personnellement, c'est eux qui vont pouvoir passer le plus vite, monter le plus rapidement possible, au moins au même niveau où tu es toi déjà, c'est-à-dire Jade, Perle, Saphir Elite, etc. Тебе нужно приглядеться к своим людям и определить, кто из них имеет потенциал, что если ты будешь с ним работать, они могут достаточно быстро подняться хотя бы на тот же самый уровень квалификации, что и ты. То есть стать нефритом, сапфиром, там, элитным сапфиром и так далее. Jemshug, Saphir, Elite, Saphir, et tak dalее. Okay? Pour finir sur cette question des leaders, les amis, Чтобы закончить эту тему, разговор о лидерах, друзья мои, Светлана. Dans le marché aujourd'hui du network marketing, c'est clair que à une compagnie comme Jeunesse, ça attire des top leaders d'autres compagnies. Ok, on en est la preuve. Сегодня на рынке сетевого маркетинга в мире такие компании, как Jeunesse, притягивают, привлекают лидеров из других компаний. И вот яркий пример тому, это мы сами. Ça fait partie du jeu aujourd'hui du marché de l'industrie du network marketing, qui est une énorme industrie. Это часть игры, в кавычках, да, всех. Irina? В современном мире. Алло, on m'entend? Да, oui. слышим. Это часть игры, в кавычках, да, всех тех рокировок, которые происходят на рынке сетевого маркетинга. Des gens, des leaders qui changent de compagnie, d'accord? Люди, лидеры, да, которые переходят из одной компании в другую. Donc, c'est normal aussi que quand on est un entrepreneur, un distributeur jeunesse, on cherche aussi on cherche des leaders qui sont ailleurs pour leur donner envie de venir et de dire, regarde,
viennent dans la meilleure compagnie du monde avec le meilleur futur du monde, d'accord? Значит, по правилам игры, в кавычках, когда ты сам являешься лидером, ты ищешь также других лидеров из других компаний, вот, которым ты предлагаешь, ты говоришь, смотри, если ты ищешь лучшего, да, лучшее оно здесь, приходи сюда. Не обязательно, когда ты сам лидер. Просто дистрибутор jeunesse, это нормально, что они тоже ищут лидер, который другие компании, что их предлагают, приходи к нам, jeunesse, потому что самые лучшие компании, самые лучшие будущее для тебя как профессионал. Это, окей, это является часть игра нашей бизнес. Это нормально. Но, il faut pas passer son temps qu'à faire ça ou à chercher un gros poisson à l'extérieur. Не нужно отдавать все свое время только этому, ища какую-то крупную рыбу в другом месте, во внешнем мире. Tu peux le faire, ça fait partie du jeu. Ты можешь это делать, это часть игры. Mais si toi, tu n'es pas leader, les leaders, ils vont pas avoir de raison de venir avec toi. C'est pour ça que tu les mets en connexion avec tes leaders ou top leaders de ton upline. D'accord? Но если сам ты не лидер, лидеры не захотят пойти за тобой. Вот именно поэтому тебе необходимо выводить их на контакт с твоими лидерами. Les leaders ou top leaders de ton upline qui vont t'aider. Лидерами или топ-лидерами твоего аплайна, которые тебе в этом будут помогать. Mais il y a une chose encore plus importante, mes amis. Но есть одна вещь, которая еще более важная, друзья. Travailler pour devenir soi-même un leader. Работать, чтобы самому стать лидером. Là, il y aura des leaders qui voudront venir avec toi. Вот тогда будут лидеры, которые захотят пойти за тобой. Travaillez avec les gens de vos groupes que vous avez déjà, parce qu'en travaillant avec eux, les futurs leaders, ils sont là-dedans. Работать надо с людьми в ваших группах, потому что работая там, у вас и появятся лидеры. Будущие ваши лидеры, они среди них. N'oubliez pas une chose, tous les top leaders de l'industrie du network marketing et qui sont riches ou millionnaires aujourd'hui, un jour, ils ont été nouveaux, comme vous et moi. Не забывайте одну вещь, друзья мои. Все самые сильные, мощные лидеры, топ-лидеры сетевого маркетинга когда-то, однажды, да, в первое время они все были новичками. Они пришли, они были новенькие. Et s'il n'y a pas quelqu'un qui aurait cru en eux, qui les aurait développés pour qu'ils deviennent des leaders et qui aurait juste cherché d'autres leaders qui existaient déjà, il n'y aurait pas de leader du network marketing aujourd'hui parce que tout le monde un jour a été nouveau et même les plus top, d'accord? Если бы кто-то в свое время не поверил в них, не взял их в свои руки, не увидел в них этот лидерский потенциал, не начал работать с ними, а искал бы где-то готовых лидеров на стороне, они бы не превратились в лидеров. Не было бы сейчас лидеров вообще, топ-лидеров в сетевом маркетинге. Par ton attitude, Своим отношением, ton travail, работой, ta régularité, твоим постоянством, tes grandes ambitions, ta grande audace, ton courage, ta passion. твоими большими амбициями, твоим мужеством, твоей страстью. Ok, tu te bats pour faire des choses et tu sais quand tu fais ça, qu'est-ce qui se passe? T'abandonnes pas, tu te bats, tu crées un résultat, un deuxième résultat, tu aides une personne, une deuxième personne, une troisième personne à grandir. Qu'est-ce qui se passe? C'est ton leadership que tu crées. Ты борешься, ты не отступаешь, ты веришь, ты создаешь результаты, ты помогаешь своим людям, одному, двумя, трем, не отступить, создать результаты, подняться. И таким образом, что происходит? Ты сам становишься лидером. Tu crées ton leadership. Ты создаешь свое лидерство. Il y a une phrase que j'adore, que je te dis souvent, qui dit d'abord. Есть такая фраза, которую я обожаю, которую часто использую. В ней говорится так. Вначале он делал. Ensuite, quand il a parlé, tout le monde a écouté. Потом, когда он заговорил, все его послушали. Ça s'appelle l'influence. Это называется влияние. Et c'est de cette manière-là que tu augmentes ton influence, c'est-à-dire ton leadership. Et tu crées ensuite des leaders, et tu attires ensuite des leaders. Это таким образом ты увеличишь свое влияние, значит, увеличиваешь и создаешь свое лидерство. И затем привлекаешь к себе лидеров. On vous dit que c'est le moment de finir, même si elle adore de vous écouter. C'est excellent, mais il faut finir.
Ok, les amis, on va finir notre conférence. Donc les quelques minutes qui me restent, je vais toucher une ou deux choses. Друзья мои, я думаю, мы будем заканчивать уже эту конференцию. Эти несколько минут, которые у меня остаются, я хотел бы затронуть еще один момент. Dans Jeunesse, vous savez qu'il y a 180 événements par an, des petits, des moyens et des grands. В Женес, как вам известно, происходит масса событий в год, более 180 мероприятий, больших, средних, маленьких, которые проходят в течение года по всему миру. Actuellement, il y a 3 événements qui sont d'actualité pour notre zone. На данный момент для нашей зоны 3 мероприятия актуальны. Il y a l'université de jeunesse à Sochi qui va avoir lieu du 9 au 11. Есть университет Женес в Сочи, который будет проходить уже очень скоро, с 9 по 11 сентября. Et demain avec Eric, on prend l'avion, on va y participer d'ailleurs. И завтра, кстати, мы садимся в самолет с Эриком и летим туда, чтобы принять там участие. Ensuite, il y a un Discover Jeunesse qui va se passer à Odessa avec la présence de la direction de la jeunesse Ukraine. Затем будет Discover Jeunesse, который будет проходить в Одессе при участии руководства, дирекции украинской Jeunesse. Svetlana, il me semble que Maxime aussi, il va y avoir, si je me trompe pas, le diamant, c'est Miguel de Oliveira et ma présence aussi. Там будет Светлана, там будет также, если не ошибаюсь, сам Максим, там будет также один из даймондов, Мигель Оливера, если не ошибаюсь, и буду я сам. D'accord. Et ensuite, il y a l'Expo Jeunesse Milan à la mi-octobre, qui est le plus gros événement jeunesse jamais réalisé en Europe depuis toute l'histoire de jeunesse. И затем в середине октября будет Экспо Женес в Милане, который будет являться самым крупным событием, самым крупным мероприятием для Европы, когда-либо организованным в Женес. Mes amis, les événements, peut-être vous l'avez déjà entendu 10 000 fois ça. События, может быть, вы уже это слышали 10 000 раз. D'accord, ça fera la 10 001e fois. Это будет 10 000 раз плюс 1, да, еще один лишний раз. Les événements, c'est là où on crée des leaders, c'est là où on crée des équipes, c'est là où on fait grandir soi-même et son business. Мероприятие – это то место, где мы создаем команды, где мы создаем лидеров, выращиваем лидеров, где мы сами становимся лидерами. Irina, c'est là où on grandit soi-même et où on fait grandir son équipe et son business. Это там, где мы сами растем, и там, где мы даем рост и своей команде, и своему бизнесу. Благодаря этому вы подключаете сами и подключаете свои команды к масштабам сетевого маркетинга, к величине, к масштабам сетевого маркетинга и к величине Jeunesse. La grandeur de la meilleure compagnie du monde. Это масштабность самой великой компании в мире. Vous savez, c'est la machine à accélérer le temps, les événements. Vous voulez gagner du temps? C'est dans les événements qu'il faut aller avec le plus de gens possible de vos équipes. События, мероприятия – это такая вещь, которая является машиной времени, машиной по ускорению времени. Вы хотите ускорить время, ускорить свои результаты для вас, для вашей команды. Это на событиях надо быть. Est-ce que tous les gens dans les événements deviennent des leaders? Non. Все ли люди, которые были на событиях, становятся лидерами? Нет. Est-ce que tous les leaders naissent et sont dans les événements avant de devenir des leaders? Oui. Все ли лидеры были на событиях и росли на событиях до того, как они стали лидерами? Да. Les amis, devenir un saphir élite, un rubis, un émeraude, un diamant dans Jeunesse. Стать элитным сапфиром, стать рубином, изумрудом, бриллиантовым директором Jeunesse. Ça signifie quelque chose. Это что-то значит. On peut être diamant, double diamant dans d'autres compagnies. Ok, bravo, c'est bien. Можно быть даймондом, там, бриллиантом, двойным бриллиантом в каких-то других компаниях. Ну что ж, ладно, это хорошо, уважаю. D'accord? Mais dans Jeunesse, Но в Jeunesse
c'est comme si dans Jeunesse, au lieu d'être diamant ou émeraude ou rubis en ligue 2 ou 3 ou 4, ok, tu es saphir élite, rubis, émeraude, diamant en ligue des champions. C'est autre chose. Быть, но это как сравнивать. Accélère ton débit, Irina. Это как сравнивать, допустим, две ситуации. Можно быть элитным сапфиром, рубином, изумрудом, даймондом в какой-нибудь третьей, четвертой лиге, да, в игре. И можно быть в Jeunesse, то есть быть рубином, изумрудом, даймондом в чемпионской лиге, в первой лиге. Это совсем не одно и то же. C'est pas la même reconnaissance, c'est pas la même signification, c'est pas les mêmes effets sur ton business et sur sur ta célébrité, sur ta crédibilité et sur tes finances. Это совсем совершенно иначе отразится на твоем авторитете, на твоей убедительности, на твоих финансах, на твоем будущем. Quand tu construis un business solide dans une compagnie comme Jeunesse, c'est grave pour la vie entière, ça. Когда ты строишь прочный бизнес в такой компании, как Jeunesse, это нечто потрясающее. Это на всю жизнь. Alors que vous soyez nouveau à part-time ou à full-time, les amis, venez, mettez-vous-y dedans. L'été est fini, venez jouer dans la Ligue des Champions avec nous. Так вот, кем бы вы ни были в Jeunesse, новичками, новенькими, дебютантами или уже опытными дистрибьюторами, лидерами, приходите к нам, едьте вместе с нами, будьте там, приходите с нами играть в чемпионской лиге Jeunesse. L'été est fini. Лето закончилось. 4 mois avant la fin de l'année pour finir avec des résultats phénoménaux et pour attaquer une année 2018 qui va être phénoménale. C'est maintenant que ça se prépare. Осталось 4 месяца до конца года. 4 месяца нам дается, чтобы закончить этот год с феноменальными результатами и чтобы начать следующий год феноменально. D'accord? Donc les amis, je vous laisse sur ces belles paroles. Soyez obsédés pour créer une fin d'année 2017 et une année 2018 phénoménale pour vous et votre vie et votre famille. Так вот, друзья мои, на этом я буду прощаться с вами. И я желаю вам, хочу сказать вам, будьте одержимы идеей бороться здесь для того, чтобы закончить феноменально этот 2017 год и создать феноменальные результаты здесь для себя в этом году и феноменально начать свой 2018 год. Merci de m'avoir écouté, merci d'avoir participé et merci de m'avoir invité à ce webinaire. Большое спасибо, Серж. За участие, спасибо, что вы слушали меня, и спасибо за что участвовали в этом вебинаре. Большое спасибо, Серж. Я уже отвечаю на огромные слова благодарности во время всего вебинара. И также хочу сказать, что мы недавно смотрели отчет по купленным билетам в Милан, в частности. И вот что могу сказать. Вы можете гордиться своей командой, потому что самая большая команда едет именно командой Сержа Жиралди. Поэтому мы очень гордимся. Только грузинов больше 25. Поэтому, какой пример, так и ведет себя команда. И мы действительно встречаемся в Одессе. И уже сегодня хочу пригласить вас, пользуясь случаем, 9-10 декабря. Киев университет. Билеты в продаже и по хорошей, самой низкой цене только до конца сентября. Ну, Серж, мы вас ждем, конечно же, на сцене, поэтому спасибо огромное за сегодняшний день. Желаем отличного выступления, награждения в Сочи. Завтра у нас также мероприятие. Нам очень жаль, что вас не будет, но обязательно, думаю, что мы повторим и пригласим вас на следующее мероприятие для сапфиров. Спасибо большое. Ирина, вам огромное спасибо, как всегда, за блестящий перевод. Хорошего вечера. Спасибо большое. До свидания. До свидания. Пока-пока всем. До свидания. Большое спасибо всем участникам сегодняшнего вебинара. Хочу сказать, что мы действительно стоим сейчас на пороге такого предпраздничного настроения, потому что уже в эту субботу, как вы знаете, день рождения компании.
Поэтому завтра в Киеве мы ждем наших сапфиров для того, чтобы организовать им специальное событие, запустить наш уже запущенный продукт NV. Мы надеемся, что это мероприятие останется в сердце каждого лидера. Ну и, конечно же, ожидайте, потому что мы, Киев и страны СНГ, Украина, готовим нечто особенное ко дню рождения компании. Спасибо большое и обязательно, всегда будьте там, где происходит, и там, где успех. One team, one family, one GNS. До скорой встречи. С вами была Светлана Разина и мастерская успеха GNS.